Экономный камин. Видел или слышал, не помню. Решил попробовать. Закладка дров в камине. Я заложил половину высоты топки. И розжиг идет сверху. Кто чем разжигает? Я обычно делаю гофрированный картон. Скажем так, лента в 10 сантиметров, там шириной в 5 сантиметров. Кто как порвал. Скатал в трубочку, перекрутил. Такая мини-дровишка получилась. Переложил с углями. Никакого розжига не надо, ничего. 3-5 штук такого гофрированного картона с остатками прошлой топки на раз-два. Камин заводится с первой попытки. Решил попробовать эконом. Или как там говорят. Вариант горения камина. У меня ширина топки 70 сантиметров. Примерно вот так вот выглядит камин. Я половину топки заложил дровами и растопил сверху. Разорвет, не разорвет, не знаю. Пока тлеет. И работает, как ожидалось. Получается, что шибер сверху закрыт. Тепло идет в хату. Заслонка закрыта. Подсос идет за счет стекла. Пару лет назад я раздолбал стекло. Заказывал каленое. Несколько раз экспериментировал. В результате получилось, что уплотнение стекла по дверце нужно по вертикальным и по нижней стороне. Верхнее нужно, чтобы проветривалось. То есть подсос воздуха сверху, чтобы догорали пиролизные газы и так далее. В принципе, камин горит. Экономный режим работы камина налицо. Желаю вам попробовать.